Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую всех, кто любит мастерить. С вами я, Александр. И сегодня один маленький совет. Короче, такая тема. Работаю, подшиваю потолок плитами USB. И мой переключатель реверс сломался. У меня есть донор. Вот я с него достал вот эту вот вещь. Но думаю, что вечная проблема, если кто разбирает, знает, что вот эти вот вещи отсюда достать очень непросто, когда они там вот вставлены вот так вот, и оно обратно оттуда не выходит. Потянуть, провод отрывается, а фишка сама латунная остается там. Значит, маленький совет, как вот это вот дело достать. У меня игла швейная, это не дефицит, их есть много. Вставляю от крышки сверху, не от дна, а от крышки сверху вставляю туда. Вот так вот раз. И достаем проводок. Вот я сейчас буду снимать у себя. Берем отсюда сверху от крышки, заставляем и провод оттуда достаем. Не всегда получается, но, вернее, скажем так, иногда не очень легко выходит, но результат у вас будет все равно. Вот оно вышло. Главное не спешить и сильно не тянуть. Для того, чтобы ничего не перепутать, один достали и отправляем его в тот, который в донор. Вот так надо туда подальше запихнуть. Следующее. Провода короткие, здесь не совсем удобно. Вот. Достали и сюда. Теперь с этой стороны. Ну вот черный короткий. Вот, видите, я уже поспешил и оторвал вот эту вот. Ну, сейчас я ее сюда добавлю. Это, думаю, не проблема. Заставили и достали. Провода, если у вас по цветам провода, вот у меня серый и черный, они должны быть вот так, крест-накрест стоять. Так, эту отправляем. Эту надо добавить. Ну, как я добавлю сейчас, ребята? У меня желания никакого нету играться, там чего-то изобретать велосипед. Я сделаю это очень просто. Делаю вот так вот раз. Вот так вот два. И вот так вот три. Вот здесь провод потянулся, и надо подровнять. Вот так вот раз. Во. Потому что времени у меня и желания никакого нет. Так, еще один маленький совет. Если вы хотите между собой соединить два провода, не надо их делать вот так вот. А потом и это также. Они должны быть вот так, как метелочка, сделаны. И тогда их между собой скручивать. Финал, желательно скрутки, всегда производить без фанатизма плоскогубцами. Вот так вот. Раз. Соединение получается идеальное.
Когда я служил в армии, мне прапорщик сказал, нет ничего лучше скрутки. Я это воспринял как что-то неразумное. Но потом, когда мы пошли и пропаяли в лесу весь кабель, и пришли, включили прибор укорочения линий, который показывает, где обрыв кабеля, на экране, ребята, просто я был удивлен, это был шок. Мы пошли назад, все это дело, все спайки раскусили и соединили обратно скрутками. Никакое соединение не может быть лучше. Ну, естественно, целый провод это идеальный вариант, цельный провод. Но если уж соединять, скрутка, надежнее скрутки ничего нету. Какой клемник вы туда не ставили бы, какие там чего там не химичили, что бы не паяли, все равно, даже паянная медь, она ослабляет медь, потому что в одном месте она спаялась, шарик, а в этом месте, где до клеммы зажим, она отпустилась, и медь слабая становится, и она мягкая становится. Нет ничего лучше скрутки. Запомните это раз и навсегда. Так, ну что же, походу тогда вместе и соберем это дело. Ну, еще одно, ребята, если вы будете снимать в таком вот шуруповерте реверс, тогда должны понимать, что и знать, здесь вот пупырышки, а здесь ямки. Поэтому у меня полотно ножовочное заточенное, и аккуратненько раз, поддел, не спеша, потихоньку, без перекоса, раз, и сняли его отсюда. Потому что есть разные варианты крепления. Вот в этом пистолете, шуруповерте, это вот так вот. Поэтому возьмите себе это дело на заметку. Так, ну и возвращаем обратно сетевые провода. Если хотите заменить кнопку, делайте или косоплет, или фотографию, потому что, когда смотришь на кнопку, все понятно, все нормально. Когда провода оттуда уже снимешь, все, уже теряешься, путаешься и все остальное. Что такое косоплет? Сейчас я вам покажу, что такое косоплет. Это знают те, кто был связистом. Это вот так вот берете один провод, отмечаете себе там, кто любит, слева направо, справа налево. Но я покажу вот так вот на примере. Раз. Сделали вот так вот. Раз. И теперь пропускаете через другой, третий и четвертый. И оно у вас все узелками будет связано. И вот начало будет началом, конец будет концом. И тогда вы просто вот так вот эту шинку всю обратно сюда вставите. Что бы вы ни делали. Ну, когда делаешь телефонный кабель, и там, например, к примеру, 30 пар, 60 проводов, без косоплета никуда. Приходилось мне такие вещи делать, потому что служил я связистом. Это очень помогает. Так, ну, осталось собрать и посмотреть, что же мы тут наделали. Все элементы укладывайте хорошо, чтобы ничего нигде не упиралось и не выступало. Вот у меня провод уже мешает, я вижу. Монтаж плотный, но никуда не денешься. Надо все это поставить на место, потому что как-то же ведь оно было. Да. Не люблю я эти плотные монтажи, но о! Теперь стало все на свои места. Если все это не уложить, провод, который мешает, он будет там где-то пластмасса его будет надавливать, что-то будет деформироваться, что-то будет под нагрузкой, и потом обязательно оно выстрелит наружу. Подарили мне ребята шуруповерт, такой ручной настольный.
И вот верьте, не верьте, он лежит, а я еще ни разу им не закручивал. Вот такую вот вещь мне товарищ подарил. И как-то я никак к нему не могу приспособиться. Я привык, что отвертка под рукой. А он в ящике лежит без надобности. Так, ну сейчас соберем и проверим уже. Поскольку мы так красиво рассказывали, как все надо делать. Надо проверить, что какой результат. Так, включаю сеть. Ну, в принципе, все получилось. Думаю, еще немножко поработает. Вот так вот, ребята, на сегодня такие вот маленькие советы. Удачи, здоровья, пускай ничего у вас не ломается. Всех вам благ.